Знаете, что общего между этой лужей и цифрой 3? Правильно, это то количество раз, которое я пыталась собрать это разлитое молоко тряпкой. И на 4-й попытке я поняла, что просто размазываю это молоко по полу, а не вытираю его. Самое время затестировать мой бюджетный моющий пылесос. Буквально 10 секунд, и от лужи не осталось и следа. Если вы скажете, ой, да пылесос все равно нужно мыть, он же будет вонять, я хочу вам сказать, что я выбрала пылесос со станции самоочистки. Я нажимаю на кнопку, и валик отмыт чистой водой и отжат. Мне остается только сполоснуть контейнер из-под грязной воды. Буквально пара секунд, и пылесос снова готов к работе. Артикул забирайте в описании.